Привет, мои дорогие! Спасибо, что смотрите это видео. Меня зовут Оксана, я косметолог, и сегодня вы узнаете, как с помощью пищевой соды убрать даже самые глубокие морщины. Сегодняшняя маска подходит для всех типов кожи, улучшает тургор кожи. Ваша кожа получит очень большое количество питательных компонентов. В момент подсыхания эта маска дает и лифтинг, подтягивающий эффект. Для достижения наилучшего эффекта сделайте эту маску 2 или 3 раза в неделю, чередуя ее с другими масками, рецепты которых вы можете найти на моем канале. Маску также можно хранить в холодильнике в закрытом виде и использовать в недельном уходе. Для достижения наилучшего эффекта сделайте эту маску примерно за час до сна. Утром ваша кожа будет выглядеть как после очень дорогого салона. После применения этой маски поделитесь своим впечатлением и напишите свой отзыв в комментариях. И давайте приступим. Для сегодняшней маски нам понадобятся простые доступные ингредиенты. Возьмите пищевую соду. Сода – это самый доступный и самый эффективный компонент, который вы можете использовать для ухода за дряблой увядающей кожей в домашних условиях. Нужно взять 1 чайную ложку соды. Кстати, сода отлично шлифует поверхность кожи, убирает пигментные пятна, убирает даже самые глубокие морщины, отлично смягчает грубую кожу. Нужно взять 1 чайную ложку пищевой соды. Если у вас пищевая сода с комочками, то комочки, конечно же, нужно размять. Следующий ингредиент для этой маски нам понадобятся дрожжи. Можно использовать быстрые дрожжи, сухие. Также для сегодняшней маски подойдет и дрожжи из брикетов. Если вы используете дрожжи из брикетов, то предварительно доведите их до комнатной температуры. Не приступайте к процессу приготовления домашней маски, если дрожжи не заморожены. Я люблю использовать для домашних масок именно быстрые дрожжи. Процесс приготовления маски более быстрый и более эффективная маска получается. Также возьмите 1 чайную ложку дрожжей. Смешайте все сухие компоненты, убирая комочки. В процессе приготовления домашних масок не торопитесь. От того, насколько тщательно вы будете смешивать компоненты, будет зависеть качество маски и тот эффект, который она окажет на вашу кожу. Следующий ингредиент для сегодняшней маски нам понадобится молоко, либо жирные сливки, в зависимости от вашего типа кожи. Если у вас очень сухой тип кожи, то для сегодняшней маски используйте жирные сливки, даже подойдет жирная сметана. Если у вас жирный или комбинированный тип кожи, то используйте молоко невысокой жирности. Нужно взять 2 чайные ложки молока. Тщательно смешайте все компоненты до получения однородной приятной консистенции. Если у вас жирный тип кожи, то для сегодняшней маски можно использовать и кефир. Так как у меня жирный тип кожи, я использую кефир, который в своем составе имеет и кислоты. Кефир и сода вошли во взаимодействие. Это будет давать также очень хороший омолаживающий эффект. Тщательно взбейте все компоненты. В процессе смешивания ингредиентов дрожжи будут слегка подходить, поэтому после добавления каждого компонента тщательно их взбивайте. И в конце приготовления сегодняшней маски она будет очень качественной. Следующий компонент для этой маски нам понадобится глицерин. Глицерин – это маслянистая прозрачная жидкость, не имеющая запаха, со слегка сладковатым вкусом. Глицерин – отличный увлажняющий компонент, который не дает коже обезвоживаться и предотвращает появление преждевременных морщин. Добавьте 10 капель глицерина. Если у вас под рукой нет глицерина, то его вы можете заменить на сок алоэ. Можно использовать свежевыжатый сок алоэ или алоэ вера, можно использовать гель алоэ или алоэ вера. Этот компонент также очень хорошо удерживает влагу в эпидермисе кожи и предотвращает обезвоженность. Тщательно взбейте все компоненты до получения однородной приятной консистенции. И
Следующий компонент для сегодняшней маски нам понадобится витамин А. Витамин А – это витамин, который дает также очень хороший цвет лица. В зимнее время нехватка витамина А приводит к тусклости кожи. Также витамин А можно заменить на косметическое масло. Нужно взять 10 капель витамина А. Можно использовать любую форму выпуска витамина А. Это может быть ретинолоацетат, либо ретинолопальмиат. Нужно взять 10 капель. И также тщательно взбейте все компоненты. Маска имеет очень приятную консистенцию. Не забывайте подготавливать свою кожу перед нанесением домашних масок. Сделайте кислотную скатку или пилинг. Возьмите 3 или 4 таблетки ацетилсалициловой кислоты, размочите их водой комнатной температуры до получения кашицы, нанесите на влажную, умытую кожу лица, кожу шеи, кожу зоны декольте. Не наносите кислотную скатку на кожу вокруг глаз. В процессе нанесения сделайте скрабирующий массаж. Это будет эффективно отшелушивать верхний ороговевший слой клеток, что усилит проникновение питательных компонентов, которые находятся в самой маске. Массаж продолжается не более 3 минут. Затем оставьте еще кислотную скатку на 2 минуты. Затем смойте водой комнатной температуры и приступайте к нанесению домашней маски. Для жирного типа кожи кислотную скатку нужно делать 1 или 2 раза в неделю. Для сухого типа кожи 1 или 2 раза в месяц. Сегодняшнюю маску нужно наносить в 3 слоя. После нанесения первого слоя маска впитается, и затем приступайте к нанесению последующих слоев. Держать маску нужно не более 20 минут. Затем размягчите лицо влажным махровым полотенцем и смойте водой комнатной температуры. Нанесите питательный или увлажняющий крем. Обязательно поделитесь этим видео со своими друзьями, мамами, подругами, для того, чтобы как можно больше женщин знали о простых способах омоложения кожи лица в домашних условиях. Всех люблю, целую и обнимаю. Всем мира, добра и красоты. А с вами была Оксана. Увидимся в следующем видео. Всем всего хорошего. Пока-пока.